зашел еще компания руфер на дальницкая 50 я, я одесса не я знаю что хотел спросить а у тебя сколько видов этой водостоки водосточки смотрите какая хочешь она есть а хотел я спросить что Сюда а, там еще ну, короче вопрос какая лучше пластиковая либо металлическая водосточка э, да конечно металлическая лучше долговечнее вариантов отделки намного больше но по большому счету ее не так-то много есть сечений и возможности поставки и та конкурентная среда и ну как бы сам заработок потому что у нас ну, весь рынок в принципе заработок да? компании которые были раньше металлические они уже там около 8 я знаю отвалились или же сократили свой ассортимент. Там, к примеру, нужно вот, вот такой вот элемент, mm -hmm. вы его уже не купите, потому что он не то чтобы не производится. Ну, э, производитель ушел. Да, да производитель ушел, все. Ну, по, да, -то Конечно, могу сказать так, что если вам что-то надо заказать, какие-то товары привезти с Канады, с Европы, Тай. У нас слабо идет, потому что ну, там такой себе канал. Э, Канада и Европа, пожалуйста, обращайтесь сюда поучаствуем. Ну, практически любой то, что строительного да. назначения, привезем. Есть брокеры, есть отработанная схема. Компания руфер кровельная, Дальницкая 50. Так что обращайтесь. И любая водосточка. Сколько тут видов? 10, наверное. Ну да. И пластиковая, и металлическая. Все. Константин Миронов.